Доброго ранок, мене звати Джамаль Михайло. Сьогодні 18 січня, десь там біля 10 ранку, мінус 8 на вулиці. Я запросив спеціаліста з компанії Агротех Кліман. Він має зробити енергоаудит нашої будинки. Тому в нього в руках там якісь прибори. Він сам розповість, як вони працюють, що вони показують і таке інше. Мене звати Святослав, прошу любити жалувати. Welcome. Доброе утро! Значит, сегодня будем проводить тепловизионное обследование частного дома. Для этих целей мы взяли с собой тепловизор, прибор который позволяет определить теплопотери, то есть утечки тепла наружу с внутреннего помещения. Также у нас есть термогигрометры, анимометры и другие приборы для определения микроклимата внутри помещений. О них мы поговорим уже, когда будем непосредственно делать обследование внутри помещений. Начнем мы с наружной, наружного тепловизионного обследования, посмотрим укрупненно, какие есть теплопотери, и локализуем их уже внутри самого здания. Пару слов о порядке проведения тепловизионного обследования. Рекомендуется согласно нормативным требованиям, чтобы для качественного проведения тепловизионного обследования, чтобы разница температуры между температурой внутри помещения и уличной составляла как минимум 10 градусов, тогда теплопотери будут отчетливо видны и можно будет сделать вывод о их характере и их локализовать. Также самое не рекомендуется проводить теплоизоляционное обследование в солнечную погоду. Именно поэтому мы сейчас находимся с северной стороны здания куда солнце не попадает. Это сделано для того, чтобы, чтобы, солнце не нагревало фасад и не искажало наши обследования. Значит, самыми распространенными теплопотерями являются в первую очередь теплопотери через светопрозрачные ограждающие конструкции, через окна, через двери входные. На втором месте по распространенности теплопотери идут теплопотери через фундамент. Фундамент не так часто утепляют и делают это не так качественно, как хотелось бы. И сегодня мы как раз будем проверять все эти нюансы. Также проверим качество утепления наружных стен и посмотрим, что у нас по кровле. На тепловизоре есть температурная шкала, которая настраивается. Более холодная температура отображается в данном случае при данной цветовой схеме. Синим цветом более теплые места отображаются желтым и оранжевым цветом. То есть, когда мы делаем тепловизионное обследование снаружи здания, то теплопотери у нас отображаются желтым и более оранжевым, более темным цветом. Так, смотрим сначала окна. Видим, у нас немного увеличены теплопотери через уплотнители резиновые стеклопакета сделаем снимок и более детально эту проблему рассмотрим изнутри помещения по наружным стенам там у нас стена состоит из двух облицовочных двух материалов тут у нас штукатурка теплоизоляция температура на поверхности стены составляет минус 10 градусов при этом где-то в тени сейчас так и есть. То есть каких-то увеличенных теплопотерь через стену я не наблюдаю снаружи. Да, Дальше. Деревянная часть отделки имеет более высокую температуру, порядка минус 6-7 минус градусов Цельсия. Так, ну небольшие, небольшие дефекты. Ну это даже не дефекты, это просто увеличенные теплопотери в районе подоконника. То есть надо будет изнутри опять же посмотреть, локализовать эти места, посмотреть, насколько качественно был сделан монтаж оконных конструкций. Так, больше каких-то увеличенных теплопотерь или откровенных дефектов тут не наблюдается. Фундамент, как видите, у нас, в принципе, э, через фундамент не теряется такое значительное количество тепла. Конечно, теплопотери немного увеличены, но это объясняется строительной теплофизикой. Каких-то явных дефектов при строительстве, при недостаточном утеплении я не наблюдаю. Приступаем к внутреннему тепловизионному обследованию. Померили термоанимометром параметры микроклимата. Сейчас у нас где-то 12,5 градусов тепла внутри помещения. Влажность около 70%. Как видите, ремонт тут еще не до конца закончен, поэтому проводятся внутренние отделочные работы влажные. Из-за этого повышенная влажность. Температура, в принципе, ниже, чем нужная температура для жилья, но для тепловизионного обследования как раз будет достаточно. В отличие от э, наружного тепловизионного обследования, во внутреннем тепловизионном обследовании нас интересуют холодные точки, то есть э, на тепло... теплограммах э, участки с... с синим цветом. Тут у нас светятся технологические отверстия. они впоследствии будут заделаны. Сейчас нельзя судить о том, является, будет ли являться в дальнейшем это дефекта, Но ну, я думаю, что нет. Дальше. По монтажу окон. Мы видим очень распространенная проблема при монтаже э, светопрозрачных ограждающих конструкций, таких металлопластиковые окна, э, есть дефекты монтажа, связанные с э, углами то есть по периметру окно промерено нормально. Откос сделан из гипсокартона. Каких-то значительных теплопотерь тут не наблюдается, однако по уголкам там довольно сложно э, качественно смонтировать в этих местах. Поэтому рекомендуется такие места дополнительно утеплять, дополнительно изолировать, потому что в дальнейшем через вот такие как раз щели и стыки в откосах может попадать холодный наружный воздух и очень сильно охлаждать помещение, вплоть до нескольких градусов, если вот эту проблему не устранить. А проще ее устранять, конечно же, на этапе строительства. В конце сюда парит, угу. сюда в угу. чувствую Чувствуешь холоду? Ну, вот это самое распространенное, даже в Так званое РНО, работа над э, российской РНО, работа над э, помолками украинского, а российское это будет работа над ошибками РНО. Так, то есть если мы снимем отхозы, вот, сделаем дополнительную герметизацию, то, в принципе, да. эта задача решится. Да, Вы... надо, надо более, детально, угу. более детально герметизировать это дело, но ну, это, это очень распространенно. Если мы говорим про какие-то там монолитные или кирпичные дома, mm -hmm. э, там... В процессе э, усадки фундамента тоже идет нарушение геометрии оконных конструкций. Вот эти щели все трещат. Желательно их помимо того, что делать э, утепление, и желательно еще промазывать каким-то герметиком, который Но, имеет... Именно а, герметизации который имеет эластичность, угу. да. чтобы он не трещал по швам. Все, потому что в любом случае, мы... даже в этом здании, думаю, чуть-чуть может какая-то усадка. Устарство... усадка в любом случае происходит, как ни крути да. в любом. Нет, Поэтому и вот, главное, да. чтобы она не потрещала, потому что, ну, во-первых, надо, чтобы было качественно заизолировано, и во-вторых, сверху, чтобы было загерметизировано. Этом... Так, прижим. Прижим оптимальный. Резиновый уплотнитель этого стеклопакета находится в хорошем техническом состоянии. Это газовый котел, да, будет в дальнейшем. Да, да, да. Сейчас к нему газ не подведен, отопление у нас не функционирует пока что. По наружной стене температура. Теплопотери незначительные. Так, северный фасад здания. Незначительное увеличение теплопотери наблюдается в углах. Но это опять же вопрос строительной теплофизики. От этого никуда не уйдешь. Просто надо э -э -э такие такие углы, э -э -э которые выходят на север, не загромождать ничем, чтобы был свободный доступ воздуха чтобы там не конденсировалась лага и не появлялась плесень. Так ничего страшного в этом нет. Перейдем к дверям. Вот тут видно увеличенные теплопотери через резиновый уплотнитель. То есть он сейчас находится не в таком хорошем техническом состоянии, как хотелось бы. Возможно, это связано, скорее всего, это связано, да, это из-за влажности. То есть, это влага, а не воздухе, да. Это, правильно? Угу. Да, вот я убрал, вот сразу же. То есть это вопрос влаги, конденсации влаги, и из-за этого тепловизор показывает теплопотери в этих местах. На самом деле, в принципе резиновый уплотнитель в нормальном техническом состоянии. Вот сравните, тут где мы убрали влагу, и там, где влага осталась. Прижим неплохой. Особенно распространенная проблема. Это недостаточный прижим вместе петель дверных, там завес. Тут это все в порядке. Межэтажное перекрытие. Мы Роду... видим Роду... оно. За... Вот это да. Оно загерметизировано и через него теплопотери не происходят. То есть вот так Что? вот должно быть. Так, входные двери смотрим. Значит, само полотно Мы двери еще вообще не герметизировано и еще не сделаны снаружи. Э, кстати, э, оздобление цоколя, не сделано. Угу. Поэтому как бы там еще есть моменты и нюансы по утеплению. Я имею в виду низ, ну, понял, по низу пацан. Да, значит, внизу двери присутствуют теплопотери. Здесь режим неоптимальный в районе дверной ручки и замка. Угу. Регулировка. Угу. Да. Рекомендуется еще раз провести, померить уровнем. Ну, провести регулировку я, двери, я, двери я нормально. Да, двери. Насколько она само полотно в нормальном техническом состоянии? Додатковое усиление Усиление Нет, ну тут все-таки тут нет Здесь тут, регулировка да, именно Оно получается, но не просто на этом, на уплотнителе Оно идет растекание холода на полотно двери угу. Если вот, идет вот, растекание холода, значит некорректно вот сделана регулировка да. ага. То есть это вопрос прижима угу. Тут мы видим Так, само полотно двери в хорошем техническом состоянии К нему претензий никаких нет Справді питання в тому, що цей відочок був придбаний найпершим в нашому кварталі, тому для мене дуже важливо, що ми всі наші помилки, які ми знаходимо, ми можемо виправити і щоб наш найперший клієнт щоб вона була задоволена з усіх питань, особливо з, тепло... з енергоефективності. Можешь прийти и передать. Привит. Так, каких-то увеличенных дополнительных теплопотерь через фундамент не наблюдается. Фундамент. То -то не фундамент а. Да. Вот. Хорошее утепление фундамента. То есть, опять же, на стыках немного увеличенные теплопотери, но это все от них никуда не деться. Это строительная теплофизика. Так. Мені дуже подобається не тільки коли кажуть, що зроблено правильно, а дуже гарно, коли виявляються якісь помилки, які можна виправити, і є якась порада, яка каже, окей, ви можете цю проблему вирішити таким чином. І це дає нам змогу вдосконалювати наші будинки. По цьому окну проблема аналогічна. Аналогічна акно на. Опять этому. же, так. Да. Ну, тут навіть і без тепловізора видно, що. Да, Присутствуют чели, которые необходимо загерметизировать. Не стоит, не стоит пропускать такие погрешности, потому что, как показывает практика, в, в дальнейшем они вылезут больше. Да, в... В... При эксплуатации то, что мы ездим, снимаем, делаем тепловизионное обследование квартир, домов частных. Ну, дом. Да, очень часто, очень часто возникают такие проблемы, что в помещении при горячих радиаторах кипяток э, хорошая подача теплоносителя, хорошая циркуляция в помещении холодно. Mm. Это потом появляется, появля... мы выявляем проблему вот как раз в Настолько оконных холодно, конструкциях. Да, в и получается, идет инфильтрация наружного холодного воздуха, особенно внутри ночью. Конечно. Да, ночью это происходит, когда разница температуры и давлений да. разная внутри и снаружи помещения. И э, такие маленькие, казалось бы, щели способны охладить помещение там, на 2 градуса э, за ночь спокойно. При этом э, радиаторы системы отопления просто не справляются с такой инфильтрацией холодного воздуха. Так, я думаю, идем наверх, наверх туда уже. На втором этаже у нас несколько холоднее, 11 градусов. При этом влажность высокая, 83%. Град, 83%. Опять же, объясняется внутренними влажными работами. И в том числе отсутствием э, системы отопления. Но опять же, этой температуры нам... Достаточно для качественного проведения тепловизионного обследования. Настройка тепловизора производится путем внесения данных об отраженной температуре и коэффициента излучения, который зависит от типа материала, который обследуется. мы видим, что у нас окно с солнышком довольно сильно нагрелось. Оно не показательное, но опять же видны, видны увеличенные теплопотери как раз через щели в откосах. Опять же эти уголки. О, короче, поревняние. Тут же сделаны откосы. Переделать можем без проблем, главный вопрос, если они имеют ту же проблему, как не сделаны, имеют ту же проблему, да? Вижу-вижу, углы, да. Конечно, тут температура чуть выше, на этих местах, из-за того, что, ну, добавится штукатурки, да, уже как бы, в любом случае, то есть до герметизации, сейчас никуда от нее не денешься, нужно сделать. Ну, слава. Может, на самом деле э, для этого это были попытки, что ты и пыкал, и, нам дал какие-то сорады, как вы правда теперь молчите? Да, на, на самом деле очень, очень важно проводить такое обследование именно на этапе строительства. Очень да? важно, что вы занимаетесь этим, потому что впоследствии... Э, у... устранять в законченном ремонте, что бы это да. ни было, очень дорого, сложно и, верно. и, ну, в большинстве случаев люди от этого отказываются, а застройщики тем более. Когда людям проводишь обследование там, например, квартиры, рассказываешь им, что им стоит, там, еще переделать, конечно, все но расстраиваются. А ремонты это достаточно дорогостоящее удовольствие и большинство людей просто говорят, окей, но не сейчас, как-нибудь лет через несколько, может быть, когда будем делать ремонт. То есть каких-то увеличенных там дополнительных теплопотерь через кровлю не наблюдается? опять же, на стыках немного увеличенные, но это, это абсолютно не критично, это опять же теплофизика. Есть небольшое, видно, точнее, стыки теплоизоляции. В каких-то местах они чуть лучше заделаны, в каких-то чуть хуже, но в целом заделано нормально, теплоизоляция уложена качественно каких-то значительных дефектов, значительных теплопотерь через кровлю не наблюдается. Справа в том, что нет изоляции в кровле потому что э, сама кровля сделана також э, сип-панели. А там есть стыки, и стыки – это деревина, яка утримує между собой панелі, и деревина э, краще, э, не краще, деревина дає більше э, потерю, э, потерю, э, втрату, втрату. Больше втраты тепла, чем сама си панель Поэтому на стыках, где равна, там, где есть дерево, она действительно, есть небольшая тепловтрата. По этому окну также самое рекомендуется обратить внимание на уголки. Сам размер окна подобран правильно, монтаж произведен хорошо. Каких-то значительных теплопотерь не замечено по периметру, вот единственное, по уголкам возникает вопрос. Так, продолжаем южный фасад здания. Это, кстати, угол юго-восточной стены, вот, вот тот. каких-то значительных теплопотерь через наружные стены, через кровлю я тут тоже не наблюдаю. Температура, температура стен составляет около 8,5-9 градусов Цельсия. То есть для температуры внутри помещения плюс 11 это хороший показатель. По санитарным требованиям для жилых помещений разница между температурой э, стены э, и температурой воздуха в помещении не должна превышать 4, 4 градуса Цельсия. У нас ну, она 2. Сейчас она да. 2 и это при нерабочей системе. Ну, не, не работающей системе, системе отопления. Да. То есть это неплохой показатель довольно. Так, у тоже небольшое тут есть ну тут еще влага конечно добавляет ну да потому что стекает конденсат и влага ну, да. но желательно конечно вот такие места тонкие да их все таки потом будет комментарий к видео кто это на заднем плане постоянно комментирует застройщик Переходим к северному фасаду дома, температура на поверхности стены немного ниже, но, опять же, она где-то 7-7,5 градусов в пределах допустимой нормы. Естественно, помещения, которые не выходят на солнечную сторону... Будут немного холоднее, чем помещения, которые выходят на юг. Но для этого дома тут все нормально по температуре. Опять же, влага мешает нам. Уголе. более точно провести обследование, но видно, что тут такая же самая проблема. Уголки. Значит, прижим. Прижим у нас хороший. Резиновый уплотнитель в нормальном техническом состоянии из-за того, что он покрыт конденсатом, нельзя нормально оценить. А там, где мы убираем конденсат, уже картина намного лучше. То есть можно сделать вывод, что на тепловизионных снимках синим это не теплопотери, а в данном случае это просто влага. По кровле и наружным стенах я пока ничего не пишу такого существенного В хорошем техническом состоянии находится теплоизоляция справляется со своей задачей так. выходит на север на северо-восточный фасад небольшое увеличение теплопотех через настык через технологическое отверстие которое впоследствии должно быть заделано качественно опять же сверху на межэтажных перекрытиях теплопакет не видно. Значит, под подоконником каких-то значительных теплопакет не наблюдается. То есть это означает о том, что стеклопакет и подоконник смонтированы качественно. Распространенная очень проблема это некачественный монтаж подоконника и соответственно отлива снаружи на месте оконных блоков тут этого не наблюдается тут все в порядке значит ну подытожим наше тепловизионное обследование подошло к концу сделали снаружи сделали внутри посмотрели какие есть погрешности при строительстве при монтаже выяснилось что сами стены, сами ограждающие конструкции, кровля, фундамент находятся в хорошем техническом состоянии, обеспечивают должный уровень теплоизоляции, теплопотери через них на допустимом уровне находятся, никаких дефектов при строительстве не обнаружено. Есть вопрос по оконным конструкциям. Самых монтаж осуществлен качественно, но есть вопросы по утеплению и герметизации откосов. Рекомендуется пройти все откосы и дополнительно их загерметизировать во избежание дальнейших необоснованных потерь тепла при эксплуатации непосредственно здания. Дякую. Все. А, ну, насправді ми чекаємо на повний висновок, а, з тим, щоб виправити всі помилки, які були нами допущені або нами там, нашими підрядниками, допущені під час будівництва, монтажу і таке інше. А, насправді дуже корисно, що ми зробили це на етапі будівництва, на етапі до аділочних робот, от, тому що це дає змогу нам виправити всі помилки і зробити так звану роботу над помилками. От. В школі це називалося РНО, тому що в школі я навчався російською, робота над ошибками. А тут ми вже робимо роботу над помилками українською і на нашу будиночку. До побачення до наступного разу. Щасливо.